У меня, честно говоря, русские танки, блин, аналогов нет. 2021 года выпуска B3M Т-72 за 3 миллиона. Или 4, не 3. Т-90М 4. И будем звонить русским конструкторам, которые их там делают и ремонтируют. спрашиваю, что такое. Александр Анатольевич. Это Урал Вагонзавод. Алло? Да. Александр Анатольевич, извините, что так поздно. Есть у вас минутка? Есть. Да, смотрите, по поводу танка Т-72Б3М. Дали ваш контакт? Сказали, у вас можно проконсультироваться. Так. Смотрите, проблема какая? Мы, короче, заливаем, выплевывают масло. Это первое. Второе, получается, компрессор не накачивает атмосферы в баллоны. Так. А -а -а. Приемку, кто там проводил? Мы, я командир бронегруппы. Новый танк, а проблема, мы просто не можем его эксплуатировать. Воевать на нем нереально. Ну, давайте сделаем следующим образом. Я в вторник буду на предприятии. Вот, вы мне э, э, письменно вот, на этот же телефон накидаете. Ну, а ну вот вы, я... вы же компетентны. Это ж танки при вас разрабатывались. Да, разработали мне. Делают ясная проблема, кто их делает. Вот эти вопросы по танку, мы постоянно, мы вот сейчас его чиним, как ни одно, так другое. Понимаете, танк ну, 2021 года выпуска, а он в идти не может, постоянно ломается. Вы можете им передать, кто их собирал в 2021 году, что они просто чистые единики? Вот по-честному. Вот передать им 3 миллиона долларов баксов. Не, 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 нет. Смотрите, боевой модуль, боевой модуль. Во-первых, просто сгорело на повороте, включили систему. Да, сгорает. Просто дымок пошел, закоротило, перестало. Вручную блять, крутим, как Т-34, 76 в 40, 40 году вручную крутили. то есть система накачки баллонов под, для того, чтобы для запуска тоже неадекватно работает. Ну, да. Поставили новый адекватный компрессор, после этого, извините меня, все равно не накачит, понимаете? И ХП, и АЗМОЛ, что хочешь пробовали, и присадки, и присадки и не подходят. Значит, это самое, давайте так, я понял три позиции, вот, во вторник я им привет передам, ну, прям в присутствии скажу, что прямая прям трансляция, вот, если что, вы... Да-да-да, вот это мой номер контактный. Я командир бронегруппы, батальона К-2. Вы запомните просто, батальон... Ага, батальон К-2 на Донбассе. Но ну, нет мочи, ну, новые танки, блядь, аналогов нет. Все, я услышал. Значит, если можете, значит, наберите. Да ладно, я попробую сам. Ну, танки, блядь. Лучше старые советские танки. Я, я услышал вас, да? Вот, да, но я контактирую с теми ребятами, которые занимаются красотой проблематикой. И в Челябинском, которые двигатели делают, и все остальное, я их знаю. От Челябинска передайте им выплевывают масло, новый двигатель. А вот, я вызвать их в кабинет и присутствие руководителей. Передайте от батальон, батальона батальона К2 вот с фронта, с Донбасса. От, от батальона К2 передайте, скажите, танк. Просто очень сложно эксплуатировать. Очень лом... конечно. Все, спасибо вам большое. Все, будем сражаться О, дальше. Что? Андрей Алексеевич Абакумов. Кстати, когда-то был смешивал. Генерал Полковник Абакумов. <свят> Генеральный директор Урал Багонзавод. Звоним по претензии по поводу его танков. Алло. Алло, добрый вечер. Извините, что так поздно. Есть у вас минутка? Просто вопрос по, по танкам. Т-72Б3М. Сказали, к вам можно обратиться, изменить немножко конструкцию. Почему? У нас проблем куча по этому танку. Вы же генеральный директор, правильно? Мне, генеральный директор. Мне дали ваш контакт, сказали, можно изменить немножко подход к работе. Очень много недочетов по работе. По системе поворота у нас очень много проблем. Сгорают блоки, выплевывают масло. И мы постоянно сталкиваемся с тем, что он выходит из строя. Я понял. Секунду. Зовут вас как? Александр, я командир бронегруппы К-2. Я уже услышал. Александр, у меня к вам большая просьба. Так, чтобы мы, я мог предметно посмотреть на этот вопрос, вы можете в состоянии, ну, как даже в режиме, не знаю, WhatsApp сообщения да, конечно. Описать, описать те, скажем так, проблемы и те, и те, Моменты, которые тревожат вас. Я уже вышел на вас, потому что Хотя... не так просто это было. Я на Донбассе сейчас на фронте. Вот, нет, вот. Я организую детальнейшее и рассмотрение всех этих вопросов главным конструктором этой машины вместе с, с э, конструкторским бюро, которое это все проектирует. Что они делают танки, аналогов нет. Мы их заявляем как аналогов нет, а ремонтируем мы их по 20 часов в день иногда. Извините, это не ломается постоянно. Понимаете? И это система управления огня, поворота башни, двигатель. Александр, я вас услышал. Значит, Спасибо большое. Мне все понятно. Очень, очень, еще раз повторюсь, очень важно, чтобы вы все это детально описали. Я но вам опишу. Смотрите, сказать. бронегруппа К2, батальона К2 на Донбассе. Завтра мы все перепишем. Бронегруппа К2 на Донбассе вам пишет полностью перечень проблем этого танка. Пожалуйста, устраните эти проблемы, чтобы в будущем этой такой ситуации у нас больше не было. Готов принять. Це... Спасибо большое. Все. Скажите, пожалуйста, кто такой щедрый поделился моим контактом? Можно я просто по-офицерски не буду вам говорить, кто это? Он вам скажет. Mm -hmm. Конечно, вопросов нет. Плюс есть. До свидания. Ну что, друзья, звоним. Теперь зізнаємося, що ми українці, які експлуатуємо їхні танки. І подякуємо одному із основних директорів Урал. Вагонзаводу за їхні бойові машини, і скажемо, щоб вони виправляли ті недоліки, які в їхніх машинах є, і при цьому, щоб вони в нас в трофеї приходили більш адекватно справними, щоб з ними сутками як ми цим займаємося по сьогоднішній день, а зараз вже 222 години мочі. Нацу... Андрій Анатолій, звиніть, не, не відкликаю ще 3 мінути буквально. Є у вас? Давайте говорить. Алло, алло. Да, накипело. Получается, позвонил э, от, генеральному директору. Но Андрей Алексеевич обещал э, передать. Это получается ближе к вам, правильно я понимаю? Да. Правильно. Э, смотрите, поговорил с Андреем Алексеевичем Абакумовым, об, об да, по поводу проблем этого танка Т-72Б3 и Б3М. Сейчас, секундочку, зв звонит ваш директор. Алло, извините. Да, изв... Андрей Алексеевич, извините, набирал, вы уже где-то были отошли. А, смотрите, я вам сказал, что я командир бронегруппы К2, правильно? У меня позывной Кочевник. Да, я вам напишу все. Кочевник. Да, да, да. Да, я вам напишу, смотрите. Получается, знаете, какая проблема была в этих танках? Когда мы их забирали в, в трофеи под изюмом. Не понял. Я говорю, смотрите, я командир бронегруппы К2. Это вторая, э, второй механизированный батальон 54-й Бахмутской бригады. Вооруженные силы Украины. Когда мы будем забирать следующие машины в трофей, делайте их лучше, чтобы нам было проще их эксплуатировать. Договорились Хорошо. с вами? Спасибо большое. Давайте, берегите себя. Слава Украине! Алло. Да, внимательно. Абакумов звонил, извините, пожалуйста, ну просто перезвонил ему, чтобы неудобно было. Uh -huh. Ну можно у вас, ребята, которые работают там, могут они понять, как, как это лучше делать или как это потом ремонтировать? Ну вот Абакумов правильно сказал, что он доведет эту информацию до руководителей, которые непосредственно этой тематикой занимаются. Я буду общаться с их руководителями. Передайте, пожалуйста, их руководителям, что вооруженные силы Украины очень сложно потом эксплуатируют эту технику. Делайте ее лучше, пожалуйста. Можете передать эту информацию? Хорошо. Спасибо Хорошо. большое. Давайте, слава Украине. Да, всегда, пожалуйста. Ну, героям слава надо говорить, добить.